Милые мои, всем привет! С вами Дана Таро. Добро пожаловать на мой канал. Я очень рада, что вы со мной сегодня на этом сеансе расклада. Дорогие мои, сегодня мы получим для вас подсказки от высших сил. Сегодня мы посмотрим, как сделать вашу жизнь лучше, какие прекрасные события вас ждут. И вы знаете, сделаем расклад на удачу и на счастье, потому что чем больше мы настроены на позитивный, на положительный лад, чем лучше и более здравый у нас настрой, тем лучше складывается и наша жизнь в дальнейшем, личная, профессиональная. Мироощущение становится совсем другим, когда мы эмоционально наполнены прекрасным и чем-то светлым и солнечным. Согласитесь? Поэтому давайте сейчас мы с вами будем приступать к раскладу. Я не случайно взяла руническое таро. Эта колода имеет очень сильную энергетику. Достаточно серьезным образом она подключена к потокам, которые находятся вокруг нас. Итак, настраивайтесь на расклад. При этом посмотрите, вот это защита. Поэтому, пока мы делаем расклад, вы еще и получаете защиту на будущее. Да, будет так. Настраивайтесь на расклад, пока я мешаю колоду. Я напомню, что за личным раскладом можно обратиться в WhatsApp, в Viber, в Telegram. Номер указан на видео. Также присоединяйтесь к закрытому курсу чисток, защит и открытия путей. Вчера ночью я создала данный курс для тех, кто хочет научиться помочь себе, своим близким и любимым людям, для тех, кто хочет научиться приводить свою энергетику в порядок и, в конце концов, открыть пути и себе, и тем людям, которые чувствуют преграды на своей жизненной дорожке. Итак, давайте сначала проведем небольшую вашу сигнификацию. Ну вот смотрите, да, если посмотреть по карте Луна, то у вас всегда в жизни присутствует какая-то борьба. Такое ощущение, что вы тот светлый человечек, который всегда борется с тьмой, либо с людьми, которые вот как будто пытаются вас ущипнуть, куснуть, колнуть, уколоть, я бы сказала, даже правильно звучит. У вас наверняка были люди, которые желали вам чего-то, вы знаете, негативного, чего-то отрицательного ни за что. Вот я вижу, что вы не сотворяете зла на земле, но так получается, что на ваше добро вам же отвечают злом. И поэтому в данном случае карта Луна, она показывает вечную борьбу, которая никак у вас не заканчивается. И, кстати говоря, по карте Луна вы можете самостоятельно победить тьму и зло в вашей жизни. Поэтому силы у вас однозначно есть. При этом вы тот человек, который хотел бы себя посвятить любви. Вы должны любить и быть любимой, чтобы это было взаимно, чтобы это приносило вам счастье и радость. Вот выражусь так, да? Как бы банально ни звучало, но порой простое – это, вы знаете, самое качественное в жизни. Не просто так говорят, чем проще, тем лучше. Вы не живете какими-то сверхъестественными планами. Вам достаточно любить, быть любимой, и тогда вы горы свернете на своем пути. Это однозначно. При этом, когда человек вас любит так же сильно, как вы его, у вас как будто крылья расправляются позади вас. Вы как ангел оберегаете всех. Вы стараетесь сделать жизнь комфортной, какой-то вот такой вот вкусный, понимаете? И как бы вам ни завидовали, как бы вам ни мешали, но если вы любите, то любовь, она как некий купол вас защищает. Вы знаете еще, что хочу сказать? Карта влюбленные и карта Луна в сочетании выдают себе какую фразу? Как будто кто-то сломал вашу любовь.
Как будто вы лишились любви, потеряли любовь, старались уберечь эту любовь, но она на какой-то момент стала невзаимной, и у вас началась борьба за свое счастье, а это счастье почему-то оказалось злом, тьмой. Или человек, которого вы любили, он как будто оказался не тем, каким вы его видели на самом деле. Вот в чем здесь суть заключается, интересно. Да, у вас были отношения, но отношения как-то закончились для вас тяжело. Эти отношения, они были построены на теплоте вашего сердца и вашей души. И в вашей жизни был человек, с которым вы выстраивали, как вам казалось, доверительные, честные отношения. На какой-то момент этот человек, он как будто стал менять свой облик энергетически. Он был светлым, но становился, вы знаете, тем, кто все больше и больше обращается к тьме. Однозначно. Кстати, карты говорят, что, возможно, у вас до сих пор есть некая связь. Ребенок, дети, внуки, общий дом или какие-то общие фотографии. Вот что-то то, что не дает вашей связи до конца погибнуть. И в прошлом у вас были достаточно такие крепкие отношения. Это отношения вживую, когда вы друг друга ощущали, чувствовали и были рядом друг с другом. Вот, наверное, вы слышите, да, сверху бегает ребенок. Вот как только мы начали говорить про детей, у соседей наверху начал бегать ребенок и говорить мама. Значит, в этих отношениях все-таки вы были вот именно матерью, той, которая созидает семью и вот как будто своим комфортом, уютом окружает, защищает, как невидимым куполом своей любви. У вас, знаете, впереди еще очень много дорожек, очень много путей, у вас впереди еще очень много событий. И что самое интересное, вы не одиноки. Да, вы потеряли человека, на которого надеялись, возлагали надежды, которого любили, о котором заботились. Но я хочу сказать, что у вас впереди путь не одиночки. У вас впереди путь человека, который в принципе не будет одинок. У вас есть люди, которые вас ценят, которые с вами в будущем разделят и радости, и горести. Это самое главное, когда человек даже не горести разделяет, а радости. Да, вот посмотрите, здесь мы видим, женщина, мужчина, они разделили обед, они идут куда-то в дальний путь. Этот путь, он пропитан борьбой. Этот путь, он пропитан желанием жить, дойти к цели. Этот путь, он вообще в принципе ведет к солнцу, к чему-то светлому. Райдо руна, это руна пути, это руна движения вперед, в конце концов. Это руна дорожек, в данном случае жизненных. И вот по дороге судьбы вы явно пойдете не в одиночку. Кстати говоря, возможно, здесь еще намек на то, что человека встретите, с которым разделите и радости, и события, которые иногда будут, вот как, понимаете, не очень как-то сказываться на душевном состоянии. Ведь согласитесь, наша жизнь — это черное и белое, и различные полутона и оттенки. И всегда радостно быть не может. Иногда бывают события, когда хочется поплакать, когда нужно что-то пережить, когда нужно, скрипя зубами, какой-то момент жизненный пройти достойно. И самое главное, ведь когда познаются не в горе, а в радости. В горе каждый может сказать: миленькая моя, какая ты бедная, несчастная, ой, как все плохо. И начинается вот это, понимаете, как будто вот
накатывания еще большего негатива вот этой жалостью. А когда человек искренне радуется, что он с вами, радуется вашим успехам, достижениям каким-то, вот это намного важнее. И у вас будет с кем разделить различного рода эмоции. Кстати говоря, еще я хочу сказать, что здесь в вашей жизни присутствовали третьи лица, которые повлияли на вашу любовь, на вашу семейную жизнь, на вашу пару с мужчиной. Здесь как будто вот кто-то по луне, возможно, это моменты манипуляций, да, воздействий, указываются на то, что вот купол защитный у вашей пары был пробит, кто-то нанес удар по защите вашей пары, и по итогу пара-то распалась, ваша с мужчиной. Хотя он к вам был очень душевно привязан с другой-то стороны. Но колесо фортуны, вот в будущем здесь сама судьба, сама матушка Фортуна будет вас сопровождать. И при этом здесь еще зависит и от вас. Иногда бывают люди, которые, вы знаете, осознанно выбирают путь, ну, самобичевания, самоуничтожения, путь, когда человек жизнь разрушает сам, опустив руки. Вот вам важно на какой-то момент не пустить все на самотек. Если вы на своем жизненном пути держите все под контролем в своих руках, то и сама матушка Фортуна, она будет вам сопутствовать. Фортуна, судьба, она сопутствует сильным, она оставляет слабых. Слабых – это те, кто выбирает путь саморазрушения. Те, кто пьют, те, кто что-то употребляют, то, что нельзя употреблять, те, кто выбирают путь именно падения на дно. Вы не тот человек, вы и так постоянно в борьбе, но если вы будете сохранять вот эту силу духа, то жизнь вас выведет на совершенно иные, яркие, солнечные этапы. Однозначно. Мужчина вас ждет впереди. Вот это как минимум. Мужчина, который появится в вашей жизни нежданно-негаданно. Вот представьте ситуацию, мы порой уже не надеемся, например, на любовь, да, и говорим себе, да, ну, мне и одной хорошо, вроде бы и не жалуюсь, ходим в магазин, занимаемся делами, встречаемся с кем-то, что-то для себя интересное находим, и тут вдруг мы встречаем человека, с которым знакомимся, и эта связь, она дает определенные плоды. Вот, кстати говоря, я хочу сказать, что ваша связь с мужчиной начнется с общения, с дружбы. Потом эта дружба плавно будет развиваться, и вы уже будете на одном совместном пути. Не просто так карты говорят, что вы одна-то не останетесь, но здесь все начнется с малого. И вот эту информацию для себя нужно зафиксировать. Почему? Потому как порой мы на своем пути встречаем разного рода людей. И если вдруг мужчина вам предлагает страсти, эмоции, вот все сразу, помните, все сразу не бывает. И это несет в себе определенные последствия негативного характера. Все должно развиваться планомерно, так же как рождение человека, ведь все зарождается внутри женщины с маленького эмбриона, да, но будем вот так рассуждать, без каких-либо физиологических подробностей. И ребеночек растет, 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 потом рождается в этот свет, растет, его воспитывают, вырастает взрослый человек. Вот он результат воспитания, рождения и вкладывания в этого человека. Представьте, если бы сразу родилась взрослая женщина или взрослый мужчина, но это было бы что-то несуразное, что-то непонятное. Представьте, вот мы бы рождались, а нам уже 30 лет. И тут, как говорится, можно ахнуть, охнуть, глаза по 5 рублей. Ну что же это такое? Так же и отношения. Но не бывает зарождения сразу взрослых отношений, когда и постель хороша, и быт складывается,
и все идет как по маслу. Вот если мужчина вам предлагает все и сразу, давай и постель, и туда, и сюда, это неправильный расклад. Это неправильное положение дел. У вас будет человек, с которым все будет начинаться планомерно, с малого и вырастет в огромное, большое, достойное. Вот что вам предстоит на своем пути прожить. Так. Ну вот оно, рождение нового. Посмотрите, вы помните сюжет из священной книги «Рождение нового». И вот это рождение нового у вас будет в обществе, в толпе, в многолюдной, в каком-то месте, где очень много людей. Вот этого человека вы встретите на улице, на природе, в парке, где-то в открытой местности, явно не в здании, и там будет много людей. Возможно, это день города, когда все соберутся на площади. Возможно, это какое-то собрание, ну кто ж его знает. А может быть, это какое-то интересное событие в парке, когда идет открытие какого-то аттракциона. Или это может быть детский парк, потому что здесь указан ребенок. А вдруг вы будете проходить мимо детского парка, и он будет, например, любоваться над тем, что происходит там. Может быть, вы вообще пойдете в парк развлечений, вам захочется адреналина, вы, как говорится, сядете в один из аттракционов и от адреналина раскричитесь, а вас мужчина будет рядом сидящий успокаивать и говорить: все спокойно, сейчас закончится это приключение. И вы вместе сойдете с этого аттракциона, пойдете кушать мороженое. Ну и такие истории бывают, я это видела вживую. Поэтому своего человека вы встречаете где-то в общественном месте. Однозначно. Так, а может быть это набережная, где все гуляют, а может быть это каток зимой. Куда вы ходите? Напишите, куда у вас в городе можно сходить, в какое место, где достаточно много людей. Может быть, действительно это какой-то каток? Еще что хочу сказать. У вас впереди должно идти взращивание своей силы и взращивание с абсолютно разных сторон. То есть у вас есть какой-то внутренний неразвитый резерв, которого вы никак не можете вот в полной мере коснуться, я хочу сказать. И если вы этот внутренний резерв используете во благо и начнете развивать, то здесь, я хочу сказать, это будет набирать обороты. У вас есть какая-то неразвитая внутренняя сила, которую нужно раскрыть. Вот вы должны ощутить и осознать, к чему вас тянет. Меня с самого детства тянуло к картам. Я их обожала, я их любила, нюхала до сих пор. Меня привлекает их запах. Может быть, это руны, когда вы для себя откроете руны, почему бы и нет, и начнете их изучать. А быть может, это травы и сухоцветы, которые вы можете использовать во благо себе и своим близким. А быть может, это работа со стихиями. Вот вам нужно почувствовать, какой ваш внутренний резерв на данный момент в вас таится и в полной мере не раскрыт. И раскрывать его, работать над ним однозначно. Так. Так, карта открылась, смотрите-ка. Но у вас здесь работа идет, скорее всего, со стихиями, с эмоциями, с чем-то, что можно ощутить, почувствовать интуитивно. Возможно, кстати говоря, у вас с детства хорошая интуиция идет, потому что вы с кубком в руках, а это все-таки эмоции, чувства, интуиция. Вот интуитивно ответьте себе, в чем ваша сила, и начинаете ее развивать. Сейчас эра Водолея, когда тонкие миры настолько с нами рядом, и вы посмотрите, что творится.
Не все могут воспринимать эти тонкие миры. Сейчас многие, посмотрите, начали сходить с ума, вести себя неадекватно, делать какие-то очень сумасшедшие изречения. Посмотрите сейчас, что творится с людьми. Кто-то, наоборот, становится мудрее, грамотнее и ощущает этот тонкий мир, видит, например, какие-то тени или видит знаки. Вот человек идет, например, по улице и видит цифру 3. Вдруг невзначай на доме цифру 3 и понимает, так, это знак по нумерологии цифра 3, что она в себе несет, изучает этот момент и находит для себя ответ. А кто-то, наоборот, сейчас сходит с ума из-за вот столь серьезной близости тонких миров. Вот как будто какая-то бесовщина некоторых людей с ума сводит. Вот это все настолько сейчас близко, что просто те, кто имеют хорошую интуицию, вот я думаю, вы это чувствуете. При этом вот давно пора отправляться в путь познания неизведанного. Вот в чем дело. Карты говорят, что тратить время уже не стоит. Уже стоило бы идти к чему-то непознанному, новому и совершенно положительному для вас. И, кстати говоря, за вашей спиной прошлое горит огнем. Значит, вы освобождаетесь от привязок прошлого, обнуляетесь, очищаетесь. Мне кажется, вот для вас конец 2024 года это будет как энергетическое обнуление, очищение, и вы вступите в 2025 год. Вот совершенно какая-то новая, такая таинственная, какая-то вот с каким-то иным мироощущением, как будто вот у вас откроется вот это потоковое сознание, и вы будете знать, как правильно действовать, как помочь, например, близкому человеку, если он запутался. Вы будете знать, как направить своего ребенка, родственника, брата, сестру, кого-то еще вот в нужное направление. Вот в вас разыграется эта сила помочь, спасти, обогреть и вытащить человека из вот негативных для него состояний. Вот у нас вот так вот высшие силы передали послание именно для вас. Вот такой получился прекрасный расклад. Милые мои, я вам желаю всего самого наилучшего. Будьте по-настоящему счастливы. Увидимся с вами на следующем раскладе. Всех обнимаю. Будьте счастливы. С уважением к вам, Дана Таро.